Мы запоминаем. Я не помню имена, лица, номера. Я помню только пин-код, виза, мастер-класс. Походка от бедра, это я иду в магаз. Куча консультант меня узнает по глазам. Мой взгляд за меня говорит: я потрачу все, а потом сделаю репит. Мой муж за меня разрулится. Он такой крутой, на руле мне безлимит. Это сладкая жизнь, как клубника в шоколаде. Люди говорят: ну сколько можно тратить? Не отходя от кассы, я говорю: хватит. Не предлагай мне скидку, ты что, не в адеквате?